день, дорогие друзья! С вами снова очередной выпуск передачи «У камина» Movie Stars. И сегодня у нас в гостях Галунко Елена Владимировна, начальник отделения по развитию адаптивного спорта в Нижневартовске. Здравствуйте, Елена Владимировна. Добрый день, Сергей. Добрый день, уважаемые подписчики канала. Когда и с какой целью был создан Центр адаптивного спорта Югры? Центр адаптивного спорта Югры был создан в соответствии с распоряжением правительства Ханты-Мансийского автономного округа Югры 16 ноября 2006 года. Стратегической задачей центра является социальная адаптация лиц с ограниченными возможностями здоровья в сфере адаптивной физической культуры и спорта. Центр осуществляет круглогодичную специализированную спортивную подготовку спортсменов с инвалидностью, также сопровождает тренировочные и соревновательную деятельность. Кроме этого, осуществляет мероприятия по реабилитации лиц с ограниченными возможностями здоровья и инвалидов и организует беспрепятственный доступ на объекты, спортивные сооружения для лиц с ограниченными возможностями здоровья. Также хочу заметить, что в этом году наше учреждение празднует 15-летний юбилей со дня основания. Хорошо. Какие виды спорта и дисциплины развиваются в центре? В нашем учреждении развиваются 33 дисциплины по 4 видам спорта. Виды спорта такие как спорт пода, то есть для лиц с нарушением опорно-двигательного аппарата, спорт слепых, спорт глухих и спорт лиц с интеллектуальными нарушениями. Ежегодно центром проводится более 30 спортивно-массовых мероприятий в рамках параспартакиады, сурспартакиады, специальной спартакиады, по итогам которых формируются сборные команды Ханты-Мансийского автономного округа Югры. В рамках этих спартакиад проводятся чемпионаты первенства по таким дисциплинам, как легкая атлетика, лыжные гонки, плавание, парабадминтон, боча, пауэрлифтинг, настольный теннис и так далее. И вот по итогам, если спортсмены показывают результаты, они отбираются в сборную округа и представляют нашу сборную уже на российских соревнованиях. Кроме того, в центре осуществляют спортивную подготовку трудоустроены 66 тренеров, и 7 из них имеют звание заслуженных тренеров России. Трудоустроено 78 спортсменов, среди которых есть мастера спорта России, заслуженные мастера спорта России и мастера спорта международного класса. 321 спортсмен составляет сборную округа по видам спорта, и из них 74 югорчанина входят в состав сборной России по видам спорта. Хорошо. Сейчас в Токио проходят 16-е Паралимпийские летние игры. Принимают ли в них участие спортсмены Центр адаптивного спорта? Да, конечно. На данных Паралимпийских играх честь Югры защищают 4 спортсмена. Хочется сразу отметить Анастасию Гонтарь, которая в плавании стала паралимпийской чемпионкой на дистанции 50 метров вольным стилем, завоевала золотую награду. Анастасия представляет город Сургут. Она продолжает соревноваться на данных Паралимпийских играх, то есть 2 сентября у нее еще будет 2 дисциплины, это эстафета и личный заплыв, и мы будем надеяться, что у Насти все получится и она завоюет еще медали. Также Югру представляли Познышева Ольга, это спорт слепых дзюдо, и легкоатлет Дмитрий Душкин в толкании ядра с нарушением опорно-двигательного аппарата спортсмен. Они заняли 5-е место, немножко у них не получилось, они уже прилетели домой, их буквально вчера встретили. Все равно я считаю, что даже 5-е место, даже отобраться на Паралимпийские игры, это уже успех, это достойно внимания. И Байсарина Олеся, спорт пода, легкая атлетика, толкание ядра. Она
представляет Нижневартовский район. А Леся у нас еще не выступала, она будет как раз вот 1 сентября выступать. Так что будем болеть и надеяться на призовые места. Хорошо. А как у вас в центре осуществляется реабилитация инвалидов? С 2016 года Центр адаптивного спорта наделен полномочиями регионального оператора по реализации индивидуальной программы реабилитации и реабилитации инвалидов, детей-инвалидов. Наше учреждение получает выписки в электронном варианте по защищенной системе. И согласно этих выписок мы разрабатываем мероприятия физкультурно-оздоровительные, которые направлены на реабилитацию вот как раз инвалидов посредством адаптивной физической культуры и спорта. Зона реабилитация, реализация и права инвалида соответствует зонам курации Бюро медико-социальной экспертизы и учреждений спорта в муниципальных образованиях, то есть разбито по зонам. На сегодняшний день в 22 муниципальных образованиях реализуется 95 программ физкультурно-оздоровительной направленности. Как раз ориентированы эти программы на реабилитацию инвалидов средствами адаптивной физической культуры и спорта. Также хочу отметить, что Центр адаптивного спорта сам разрабатывает и внедряет собственные программы физкультурно-оздоровительной направленности. На сегодняшний день реализация 6 таких программ идет. Это программа физкультурно-оздоровительной направленности по плаванию «Мама плюс ребенок». Это программа по средствам слэдж-хоккея «Наши сани едут сами». Это программа по средствам баскетбола на колясках «Движение вверх». Программа физкультурно-оздоровительной направленности средствами адаптивной физической культуры для инвалидов. И легкоатлетическая программа «Реабилитационные шаги» для инвалидов, для детей-инвалидов, инвалидов старше 18 лет с нарушениями опорно-двигательного аппарата. Хорошо. Принимает ли Центр участие в каких-либо инновационных программах экспериментальных площадках? Да, конечно. Мы приняли участие в пилотном проекте «Спорт. Норма жизни». Этот проект мы разрабатывали модели и механизмы вовлечения людей с инвалидностью и лиц с ограниченными возможностями здоровья в занятия физической культурой и спортом. И в результате работы данного проекта увеличилось число занимающихся по программам физкультурно-оздоровительной направленности с 255 человек до 1733 человек. Это где-то за год произошло такое увеличение. Также на данный момент мы принимаем участие в пилотном проекте Общероссийской общественной организации Всероссийская федерация спорта лиц с интеллектуальными нарушениями по разработке нормативных документов для классификации спортсменов с такими нарушениями, как синдромы Дауна и высокофункциональный аутизм, благодаря чему спортсмены с вышеперечисленными нарушениями смогут принимать участие в соревнованиях различного уровня. Ну, я, кстати, тоже хожу в Центр адаптивного спорта, там мы отжимаемся, волейбол, там баскетбол, и все такое. Мы знаем, что в январе 2020 года в городе Нижневартовске открыт филиал Центра адаптивного спорта, отдел по развитию адаптивного спорта в городе Нижневартовске. В каких еще муниципальных образованиях осуществляет свою деятельность подобные структурные подразделения? Всего таких филиалов 6. В 2013 году был открыт первый филиал в Югорске.
и до сих пор осуществляет свою деятельность. В 2014 году открылся в поселке Пионерском Советского района. В 2015 году начал свою деятельность отдел по развитию адаптивного спорта в городе Нягани. В 2016 году открылся филиал в городе Ханты-Мансийске. Вот, в 2017 году был открыт самый крупный филиал, это региональный центр адаптивного спорта в городе Сургуте. Имеет большое здание, имеет большой легкоатлетический манеж, зал для ФК, медицинский блок, гостиницу. То есть в данном филиале мы можем проводить даже соревнования по легкой атлетике в закрытых помещениях, то есть все соответствует стандартам. Спортсмены могут как приезжать на соревнования, там же проживать, то есть все удобно, либо на тренировочные мероприятия, выезжать в город Сургут, проводить тренировки и проживать, то есть очень удобно. И с января 2020 года открыли отдел по развитию адаптивного спорта в городе Нижневартовске. У нас тоже работают тренеры по легкой атлетике, есть легкоатлетические сектора для толкания и метания. Вот. Также работают инструкторы, они осуществляют как раз вот реализацию программ физкультурно-оздоровительной направленности. Ну и оказывают платные услуги для всех категорий граждан. То есть там можно записываться по предварительной записи, приходить и заниматься в спортивном зале. Хорошо, Елена Владимировна. Как осуществляются взаимодействия с волонтерами? В 2014 году Центр адаптивного спорта выступил с предложением организовать клуб волонтеров под названием «Респект». На данный момент постоянных членов клуба насчитывается 40 человек. Туда входят учащиеся вузов, колледжей, техникумов, общеобразовательных организаций города Ханты-Мансийска. И всего членов добровольческого движения, волонтерского движения в Ханты-Мансийском округе насчитывается сейчас уже порядка 200 человек. Клуб работает по таким направлениям, как спортивное, то есть они участвуют в проведении соревнований, спортивно-массовых мероприятий, организованных для инвалидов. Они реабилитационные, то есть они проводят мероприятия в реабилитационных центрах, то есть они обучают, вот как раз все, кто заинтересован, кто хочет быть волонтером, можно к ним обратиться, пройти обучение и как бы посетить. Они проводят ежегодно слеты, сборы волонтеров. То есть можно этим воспользоваться и участвовать, быть полноправным членом волонтерского движения. Также учат к толерантному отношению к людям с инвалидностью. Вот здесь как раз поступают вопросы. Только ли люди с инвалидностью могут у вас заниматься? Можно ли к вам прийти после травмы? Да, конечно, можно не только люди с инвалидностью, как я уже говорила, у нас есть перечень услуг и на платной основе, и на бесплатной основе. И есть у нас льготные категории граждан, которым предоставляются там льготы, скидки и так далее. То есть можно к нам прийти, посмотреть, то есть заранее посмотреть, какие услуги мы предоставляем, чтобы, если вас все устроит, то, пожалуйста, приходите, мы будем очень рады. Вот спрашивают, как можно записаться в Центр адаптивного спорта? Записаться можно, прийти к нам по адресу Мусы Джалили 1, либо позвонить по телефону 43 44 55. Вот, и сначала вас проконсультируют, смотря куда вы хотите записаться. Либо это будет спортивная подготовка, либо это на программу физкультурно-оздоровительной направленности, либо это какие-то платные услуги. То есть вас проконсультируют, и вы выберете то, что вам необходимо и нужно. Спасибо вам, друзья, за хорошие вопросы. С вами был Сергей Зинин и очередной выпуск передачи «У камина» Movie Stars. Всем до новых встреч. Пока-пока.
Всего доброго, спасибо.